Ну вот, друзья, вы говорите, больше вам снимать и снимать все подряд. Буду снимать как есть. Сегодня понедельник. Пора чистить печку. Как я уже говорила, здесь есть зольник, отделение для золы, но я не пользуюсь этим. Снимаю решеточку. И теперь таким образом убираю золу. Печка еще полностью не остыла. Есть еще немножко угольки. И я так аккуратненько, чтобы угли не попали мимо ведра. Вот так. Она полностью не успевает остывать. Это мне надо, наверное, вообще почти сутки, чтобы она не работала. Но зимой такого не бывает. Вот так. Основную массу золы я уже вычистила. И потом вот так вот такой щеточкой начинаю подчищать. Вычищать как следует, чтобы всю ее собрать. Вот, получилось почти полное ведро золы. И так каждый раз. А теперь я буду чистить стекло. Вон Яна там колбасится. Ян, ты что делаешь? Она хулиганит. Так, что нам нужно, чтобы почистить стекло? Я знаю, что многие не в курсе, как это делают, как это делается. Так, берем тряпочку влажную, да, вот такая грязная, она некрасивая. Макаем в золу и очень легко очищается. Вот таким образом. Старшее поколение знает об этом, а вот молодежь не в курсе. И более того, вот так вот замечаешь в магазинах, где продают печки, они там предлагают покупать различные химические средства для стекла. И причем они дорогие, чтобы чистить. Я знаю, что у нас соседи были первое время вот так вот не в курсе и покупали, и мучились. Тоже не очищает не с первого раза. Про золу они не знали. Вот, а зола вот так вот раз-раз моментально, причем бесплатно. Вот такое средство. Вот, на глазах. А так просто очистить, вот даже если просто тряпкой без золы, стекло очень сложно. И химические средства дорогущие. Вот так. И потом газеткой. Ну, замечательно ведь. Печка почищена. Выглядит вот так вот изнутри. Ой, она сейчас будет даже топиться совершенно по-другому. Как только ее почистишь, она такая благодарная. Она так весело там дрова потрескивает. Ну, в общем, здорово. Знаете, она как живая. Все, буду убирать дальше. Бардак. Ну вот. Совсем другое дело ведь. Красота.
Можно смотреть бесконечно. У нас пошел снег. И, наверное, сегодня я вам отвечу на вопросы про дом. Потому что вы задаете очень много разных вопросов. Ну, давайте я как-то по порядку. Как мы решили строить дом? Для начала мы сначала смотрели в интернете, какие дома нам нравятся. Ой, сколько мы их пересмотрели, несчетное количество. Огромное просто. И вот, наконец-то, на каком-то сайте мы увидели вот этот домик. Я посмотрела внутреннее расположение, и мне понравилось. Напоминает, как в квартире. То есть удобно будет. Мы привыкли уже как бы в определенной, чтобы в определенной стороне была кухня, санузел и так далее. Я сразу влюбилась просто в этот дом. Что мы сделали? Мы купили проект дома. Андрей тоже на каком-то сайте смотрел, купил проект. Стоил он тогда в районе 11 с чем-то, ну, в общем, 12 тысяч рублей. В этом проекте было предусмотрено все. Вот все просчитано буквально до каждого гвоздя. И потом мы начали строительство. Все это делали постепенно. Сначала поставили фундамент. Фундамент у нас ленточный. Мы искали бригады на сайте Forum House, по-моему. Очень мне понравилась бригада, которая делала фундамент. На это ушло где-то неделю. Молодые ребята приехали, 2 человека. Мы для них оставили бытовку нашу, хотя мы в ней тогда жили, когда приезжали по выходным. Но им тоже надо было где-то жить. Я, конечно, очень переживала. Но сами понимаете, когда живешь пока что еще в бытовке, очень волнуешься, думаешь, ага, во что превратится эта бытовка, пропахнет или нет. Посмотрите, какая у нас погода. Снегопад идет. Я здесь в халате гуляю. Вот. И вы знаете, я так им благодарна. Я не помню, как зовут их, но когда мы приехали проверять фундамент, в бытовке было настолько чисто, и не было никаких запахов. Вообще. Вообще. Мне это очень понравилось. В сторонку отошла. Очень. И они за собой оставили чистоту и порядок. Более того, мы им оставляли 2 наших кровати, но, соответственно, все убрали и оставили матрасы. Так они белые, они такие беленькие, чистенькие. Они убрали эти матрасы, свернули и положили свои. Ну, то есть это было очень приятно. Хорошо сделали, качественно. Потом фундамент у нас отстаивался, наверное, да год, наверное, ну, может быть, меньше. И потом мы наняли еще одну бригаду, совершенно другую, тоже на том же сайте. 2 человека, наши клинские ребята. И они нам поставили каркас. Сначала поставили каркас, он тоже отстаивался где-то. Они зимой ставили. И до осени он отстаивался. Тоже почти, ну, месяцев 8, наверное. Я как сейчас помню, они тоже грелись в бытовке, но благо они местные. Им не пришлось там жить, они каждый день приезжали, чтобы работать. А морозы были минус 20. И как они здесь работали, ставили каркас в минус 20, это вообще. Ну вот поставили. И потом, когда каркас отстоялся, просушился как следует, опять же, эти же ребята нам сделали крышу и обшили дом вот этими ОСБ-плитами. Что хочу сказать по поводу бригад. Вот чем там хорошо все-таки, когда нормальные бригады, они не боятся
предоставлять телефоны бывших заказов. И опять же на сайте все это можно посмотреть. И к бывшему заказчику можно приехать, узнать про бригаду, посмотреть, как они сделали, как они работали, и все какие-то негативные моменты выявить. Вот у меня Андрей так, прежде чем нанять, он ездил по бывшим заказчикам и собирал мнение вживую, что называется. Вот так. Там банда моя летает. Так, что я вам еще не рассказала? Говорила размер, да, 100 квадратных метров дом. По метражу, сколько метров в одну сторону, сколько в другую, не скажу. Это надо смотреть проект, он где-то у Андрея. Я уже переместилась в дом, на улице холодно, замерзла в халате ходить. Так, и когда нам установили крышу и обшили плитами, Андрей купил утеплитель. Утеплителя было, ну, очень много, очень. У нас просто здесь все было в этом утеплителе. И Андрей уже утепление не доверил никому. Он утеплял сам по выходным дням. Ой, долго это было, тоже несколько месяцев, как бы не 8, потому что он все это делал досконально, он это изучал. Толщина утепления 200 миллиметров. И каркас дома предполагает, особенно в углах, такие какие-то скрытые ниши, что, знаете, когда делают бригады, вряд ли бы они туда залезали, скручиваясь буквой «зю», чтобы вот эти ниши скрытые утеплить. Поэтому вот у многих все-таки утепление хромает, у покупных домов, особенно вот такие вот места, углы. Андрей все это делал сам, долго-долго. Обшивал, как это, парозащита, да? Нет, пароизоляция. Вот этой пленкой. И утеплял. И, как вы видите, снаружи дом наш еще даже нет ветрозащиты. То есть вот этой пленки ветрозащиты нет, только пароизоляция. И у нас уже достаточно, ну не то что достаточно, а очень тепло, нам никакие морозы с печкой и вот 2 конвектора не страшны. Такую вам картиночку покажу. Печка топится, очень уютно. Ну и после того, как он утеплил, мы закупили вагонку. Та же бригада, которая делала нам каркас, посоветовали, где купить вагонку. Хорошую купили, да, и достаточно сухую, хотя она у нас тоже какое-то время отлеживалась. Но идеально сухой вагонки не бывает. Но вот мы ее просушили и уже обшивали все это сами, вдвоем. Я, как сейчас помню, мы как раз переболели ковидом, и через, наверное, после болезни недели, через 2-3 начали обшивать. Такое состояние было, знаете, не очень. Но мы торопились к Новому году, мы хотели, чтобы Новый год уже встретить в доме. Это был декабрь месяц, мы с ним обшивали. Взяли отпуск, было очень тяжело. Я сейчас уже на такой подвиг вряд ли решусь, потому что, сами понимаете, у меня вот здесь вот потолок 5 метров, 5 в высоту. Это было очень сложно. Вот этот именно момент, это просто было нереально. Огромные лесенки, Андрей туда залезал, я держала снизу палками каждую доску. Ох. И вот мы обшили кухню, гостиную, прихожую, а холл и 2 спальни мы не успели. И на тот же момент мы вызвали электрика. Электрик нам сделал проводку. На это тоже ушла неделя.
И тоже на том же сайте. Хороший такой мальчик, мне очень понравился. Из Ярославля. Угу. И буквально перед самым Новым годом мы купили печку. Нам приехали, ее установили. А уже все остальное в новогодние каникулы мы дошивали. Это спальни и холл. Я помню, что когда мы обшивали вот здесь, на улице, ну, зима, холодно, хотя в бытовке тоже конвектор, было достаточно тепло, но мы утром просыпались и шли сразу работать. Потом какой-то перекус, и до вечера опять работали. Здесь стоял один конвектор, но было где-то градусов 10, наверное, потому что дом-то не прогретый. И вот мы работали. Я помню, что утром просыпаешься в бытовке. Андрей такой, ну все, подъем. И я такая, ну что, опять 9 часов. То есть вот ну, опять 9 утра, и опять надо вставать, идти работать. Было очень тяжело. Очень болело все ноги болели из-за того, что по этим лесенкам туда-сюда, руки, ноги. Ну, в общем, мы это сделали. Подвиг, просто подвиг. Быстро мы это сделали, потому что торопились. Вот. Очень нравится в доме панорамные окна. Кто сомневается, считает, что для наших русских зим не подходит. Сейчас современные окна. Все это ерунда. Вот после того, как мы сделали, к нам приходили соседи и очень пожалели, что у них маленькие окна, что они не просчитали. Хотя изначально тоже говорили, ой, у вас будут теплопотери. Никаких теплопотерь нет. Более того, мы как-то планировали, вот видите, здесь заложены розетки с одной стороны, и вот здесь за шторкой с другой стороны. Андрей хотел какой-то вот сюда, вот вниз, под стекло, ну, под окно, какой-то узкий длинный конвектор. Мы не подумали тогда, что здесь будет тюль висеть, а нельзя ведь конвектор, и чтобы тюль его закрывала. Я сказала, что нет, не нужен. И вот этот вот стоит, но стоит он потому, что здесь розетка. Его можно вообще поставить в любое место. Не потому, что здесь какие-то от окна теплопотери, а просто чтобы было как бы равномерно. В одном углу и вот здесь вот в другом углу. Вон там. Все, больше конвекторов у нас нет. И самое главное, Дуняша. Потом будет, я не знаю, будет конвектор, но, наверное, будет в ванной комнате. И то я сомневаюсь, нужен он или нет. Андрей вроде как хочет, а я и так понимаю, что тепло дома. И очень радует, что здесь есть второй свет. Вот так. Очень светлый дом получился, светлая гостиная. А когда солнце, здесь вообще все залито просто светом. Так, какие еще вопросы? Сейчас прервусь, подумаю и отвечу. Внутри еще, конечно, много недоделок, и доделывать нам тут не на 1 год. Вот, допустим, с этим порожком я никак не могу понять, что я хочу сделать. Он, конечно, некрасивый. На полу у нас линолеум. Мы изначально хотели. Сейчас современный, дорогой, хороший линолеум не уступает ни ламинату, ни каким-то другим покрытиям. Мне очень нравится. И опять же, у нас Яна, у нее не скользят ножки, потому что по ламинату она ходить не может. Вот, с порожком не знаю, что делать. Красить его или чем-то закрывать. Вот я так до сих пор не придумала. Подумаю, как Скарлетт О'Хара, я подумаю об этом завтра. Что мы еще не доделали? Допустим, недоделаны у нас, вот здесь вот видите, уголки. Я Андрею сразу говорила, что надо делать, давай скорее эти уголки. А потом мы поняли, что на самом деле правильно сделали, что не доделали, потому что вот сделали бы мы уголки наверху, пришлось бы их все убирать. Вот видите, здесь же идет проводка. То есть вот эта проводка, получается, экономит материал на уголки. Ну ничего, доделаем.
Ну, сегодня, кстати, уже 30 число, а не 29. Конец января уже. Уже конец января. Так, где нолик? Нам еще месяцок, февраль, и потом весна. Потерпеть. Да, Ян? Что ты там зеваешь? Ты зеваешь, да? Залезай в свое гнездо и спи. Про мебель своими руками. Я изначально хотела что-то необычное. И вот попросила Андрея сделать вот этот столик, самый первый. Он его называет, он говорит, ой, колченогий столик. Но он не колченогий, он хороший. Это его, скажем так, первая работа. И вы знаете, что удивительно? Мы его любим больше всего. Он такой удобный, этот стол просто невозможно. Постоянно им пользуемся, потому что, Андрей смотрит телевизор, сюда поставит что-то там перекусить. Я тоже вечно у меня здесь и очки, и ножницы, и мои блокноты. В общем, как обычно все это. Столик сделан 3 доски от строительства дома. По краям вот здесь вот это вообще вагонка. И балясины. Причем балясины какие-то тоненькие мы купили, худые. Но, не знаю, вот купил Андрей. Ну, в общем, такой столик получился, и он на колесиках. Вот. Любим его очень. И потом уже Андрей мне делал под телевизор вот эту группу. Мы искали в Икее, ничего не нашли хорошего. Вернее, цены там сумасшедшие. То есть на тот момент были. Я думаю, нет, я не готова платить такую цену за минимум. Мы сами можем сделать эту мебель. В общем, я не знаю, сколько ушло на балясины, 2 дверцы и мебельный щит. Андрей, как смотреть тумбочку он делал? Он смотрел на ютубе тоже какой-то мастер-класс, посмотрел и сделал. Все у него получилось. И вот эти этажерки. Я вообще люблю, когда мебель воздушная. Нет загромождения. Единственное, что я буду делать, вот эту этажерку, это вообще... Он принес ее с работы. Где-то она на складе стояла у них. Она была какого-то ужасного зеленого цвета. Это мы еще когда купили участок. Я помню, что он притащил домой эту этажерку. У нас был пустой голый участок. И вот мы на ней. Машина стоит. Мы расчищаем пространство, что называется, косим траву, потому что все заросшее было. И вот эта тумбочка зеленая, и на ней мы рядышком стояли, обедали. Обед на нее положили. Вот историческая, скажем так. Это этажерка. Я ее потом перекрасила уже. Она была зеленая, стояла в бытовке тоже под плиткой. И потом я ее перекрасила в белый цвет, но из-за того, что там какая-то ужасная зеленая краска, белый цвет даже не перекрыл полностью вот эту зелень. Немножко она там просвечивает, и главное, ее никак не уберешь, эту зеленую. Вот, по поводу мебели, да, мне нравится очень самодельная мебель и нравится воздушная. Единственное, что вот действительно возможно, что в этот угол со временем я найду какой-нибудь буфетик. Хочется мне вот сюда буфетик маленький. Но пока не вижу то, что мне нравится. Я на самом деле и кухню хотела самодельную. Только покупные фасады. И совершенно другие, не такие. Но это уже Андрей психанул, что называется, и мы поехали, купили. Видимо, не захотел делать. И видите, низ мы все-таки закрыли, потому что Яна так решила. Она закатила туда пару раз свой мячик, достать не может, стоит, лает. Соответственно, нам лишний раз вставать,
доставать ей эти мячики, и так это будет бесконечно. И мы решили, что надо закрывать. Про канализацию и водоснабжение. У нас колодец, канализацию, септик мы покупали не очень дорогой, и, как я их называю, механические. Не вот эти вот все топазы, к которому электричество постоянно подведено и постоянно там что-то бурлит. Нет, у нас по типу термита, что ли. Я не помню, как он точно называется. Ну, в общем, смысл такой, что электричество подключается только тогда, когда насос сбрасывает воду. То есть постоянный расход электричества там нет. И опять же, если ты уезжаешь из дома, допустим, надолго, на неделю, на 2, то остановить, отключить это нет никаких проблем. А с топазом там все как-то сложнее, насколько я понимаю. Потому что у нас соседи, чтобы все это отключить, вот как-то вызывают там кого-то. Ну, в общем, не знаю. Нам такие сложности ни к чему, поэтому мы решили все сделать проще. Приехали, установили нам этот септик, и все. Колодец у нас недалеко от дома, вон он, видите. И к колодцу воду уже Андрей подводил сам, копал сам и подключал все эти трубы. Все это сам покупал, что я в этом не разбираюсь. В общем, все сам делал. И сэкономил на этом приличные деньги, я хочу вам сказать. Вот. Вода у нас не замерзает, и минус 30. Сколько он? Наверное, 1,5 метра в глубину копал. Да, чтобы проложить эти трубы. И положил на всякий случай кабель, который нагревает, если что, если там какие-то морозы. Но мы им даже ни разу не пользовались, не подключали, потому что не промерзает на такую глубину, все в порядке. И зимой колодец, он сверху утепляет утеплителем. Как-нибудь надо залезть туда, вам показать. Это на сильные морозы. Ну вот, наверное, я ответила вам на все основные вопросы. Может быть, что-то забыла. Задавайте в комментариях. Я вам отвечу. Ну и раз сегодня понедельник, печечку я уже почистила. У меня сегодня генеральная уборка. Так что сейчас кофейку и буду убираться. Бардак у нас, да, Ян? А, Яна там. Ян, что ты там чешешь подбородок? Ты что тут делаешь? Да, ты мой такой красивый. Кто такой красивый? Ну все. Не чеши, ты что? Ты что, не надо чесать? Вы посмотрите на эту наглость. Белкины орешки ест. И где? На столе. Там, внизу. Вот так села удобно. Вот эта наглая синичка. Она такая деловая. Вот она одна такая умная. Я ее уже в лицо знаю. Уборка идет полным ходом. Коврики на улице. И вот здесь у меня... Ой, я не мячик. Окошки. Вот так вот. Если снять тюль, конечно, будет ощущение, как будто бы выходишь на улицу. Или живешь на улице сразу. Ой. Нет, ну хорошо. Так, все, пошла дальше. Теперь полы мыть. У нас все так метет и метет. И продолжая, вон смотрите, как замело. Продолжая тему уборки и вязания, хотела показать вам коврик перед входной дверью. Это он из джута, я тоже его сама вязала. И уже, по-моему, ему 2 года. Знаете, чем хорош? Его вытряхнул и все. Вот поверите, за эти 2 года я его ни разу не стирала. Смотрите,
пятен вообще нет. И у меня Андрей копал канализацию. Здесь и глина была, ну то есть в сапогах ходил. Чем хорош джут? Отряхнул и готово. И опять он чистенький. Вот это действительно так. Очень хороший материал. Ну и коврик мне нравится тоже. Сейчас тоже вытряхну его и все. Дорожки заметает. Сегодня еще и снег чистить надо будет. Сегодня прям насыщенный день. Уже полдня прошло. Я все еще убираюсь. Коврики все замело мои. Ой, ну зато у них сейчас будет аромат. Вообще. Сейчас вытрясу их. Вот тот почищу, тот покупной. Его надо... А почему у меня нет фокуса? Вот, его надо еще и пропылесосить на всякий пожарный случай. Вот такая у нас сегодня погода. Метет вовсю. Андрей захотел жареных пельменей. И чтобы дома не было этого резкого запаха, вот жарит их на веранде, на улице. Наша старая походная плитка. Ох, сколько? В 2010 году ее купили, да? Да, наверное, да. Она в таком состоянии, что ее мыть даже страшно, потому что она вся развалится иначе. Но вот работает. Сколько она нам послужила. Ух ты. Дымочек идет. Вкусно, наверное, будет. Конечно. Жареные По-моему, пельмени. Я не очень их люблю, жареные. Вот Андрей любит. Как будто где-то в походе, да? Да. На острове на Валдае. На острове на Валдае, да, точно. Мы раньше отдыхали на Валдае. Есть необитаемые острова, очень интересные. Мы там отдыхали. Ты на острове один. Здорово. Только сковородки мы тогда с собой не брали, да? У нас котелки были, кастрюльки. Да. На газе только сковородки не брали, да. Угу. Ух, как шкварчит все. А вкусно пахнет. Да. Пельмени жареные не могут ни вкусно, ни пахнуть. Ни вкусно пахнуть. Что-то так аппетитное. Может быть, я тоже попробую. Да? Мое это все. Все твое? Чуть-чуть получше, да. Одну-две штуки. Деточка, а ты не лопнешь. Сколько у нас сейчас? -3. Ух ты. Вот так они выглядят. Ну что, надо попробовать. Вкусные, Андрей? Да. Ну, такие жесткие почему-то. Они так должны быть? Ну, это кажется. Горячий такой. Угу. Сейчас попробую. Ну, горячо. Но все равно пельмени есть пельмени. Ничего особенного.
На любителя. Более остренький, что ли, да? Да. Угу. Мне нравится. Не надо больше пробовать. Хорошо. Он не хочет, чтобы я больше... Один пельмень, потому что Вот. Жадный, жадный. Пожалел пельмешку. Ладно, мы шутим. У нас сегодня вечером уникальное явление. -5 и туман. Вообще. -10? Даже -10. И это не дым. Удивительно. Как в фильме ужасов. Silent Hill. Вот это да.